Доброго дня, шановні телеглядачі, в ефірі телеканалу Миколаїв, як завжди, у цій порі, програма це вас хвилює. Сьогодні будемо говорити на військову патріотичну тему, а саме, військово-патріотичне виховання учнів та участь у волонтерському русі. З величезним задоволенням хочу представити вам наших сьогоднішніх гостей. Тож, знайомтесь, Лілія. Тимофівна Рибачик, заступник директора з навчально-виховної роботи державного навчального закладу Миколаївське вище професійне училище технологій та дизайну. Вітаю вас, Лідія Тимофіївна. у нас в студії. Доброго дня. А також ще одна чільна жінка це Подолян Тетяна Миколаївна, заступник директора Миколаївської загальноосвітньої санаторної школи-інтернату номер 4 Вітаю вас, Тетяна Миколаївна, у нашій студії. Тож розпочнемо нашу розмову. Тема вже заявлена. Що в ваших навчальних закладах ось я до вас першою звернуся, Тетяна Миколаївна проводиться з теми військово-патріотичного виховання учнів. У нашій школі інтернаті проводиться постійна робота щодо формування в учнів патріотичної свідомості, національної гідності і активної громадянської позиції. Протягом навчального року, крім панорами тематичних заходів патріотичного спрямування, ще проводяться різні колективні творчі справи. Ось, наприклад, уже традиційним у нас є проведення колективних творчих справ до Дня Соборності України. От нещодавно в січні День Соборності України у нас проведена під Гаслом таким Соборна мати Україна одна на всіх, як оберіг. В рамках відзначення цієї дати проведено тиждень вишиванки, організовано пошуково-дослідницьку роботу по вивченню народної вишивки областей України і результатом якої стало виставка ляльок-мотонок береги нашого народу, які учні виготовляли власноруч. Багато дуже заходів у нас проводиться. З метою вшанування подвигу народу у Другій світовій війни одна із таких значущих, які я можу назвати, проведена пошукова дослідницька робота, яка розкриває сторінки подій в Миколаївській області і на півдні України. Учні досліджували такі теми, як Голокост на півдні України, тім історія одного концтабору, пам'ятники перемоги, історія монументів та багато інших. У нас навчаються дуже талановиті діти, тому ми ще можемо прищеплювати патріотичні такі почуття через проведення різних творчих конкурсів. Вони у нас проводяться в системі, і ці конкурси вони також ще сприяють, крім розвитку творчих зібностів, і ще залучають їх до вивчення і збереження фольклору як першооснови національної культурної спадщини України. Це і такі конкурси, як Різдвяний театр, весна іде Ресунесе, вечорниця на Андрія, Катерину. Дуже цікаво, у нас проходять фестивалі, конкурси української пісні. Любить, любимо ми Україну, знаємо ми пісню і селов'їну. І ось такий фестиваль, конкурс військово-патріотичної пісні, як Вогонь в серцях палає. Безперечно, вихованню військово-патріотичного виховання сприяють і проведення різноманітних спортивних заходів. Вони в нас також проводяться в системі, це військово-спортивні свята, на варті миру, батьківщину захищати честь свого роду прославляти, Збройним силам, гідну зміну та інші. От частими гостями на військово-спортивних заходах у нас завжди були десантники 79-ї Миколаївської аеробільної бригади, які на той час демонстрували учням навички строєвої, вогневої та фізичної підготовки. І з задоволенням також ще брали участь в товарицьких зустрічах по волейболу. От зараз ці відносини вони переросли в стійку дружбу і активну волонтерську діяльність. От, наприклад, Спочатку цього навчального року у нас вже проведено декілька концертних програм та зустрічей із бійцями 79-ї Миколаївської аеромобільної бригади, в тому числі і з виїздом на Широколанівський полігон. Під час однієї з цих зустрічей на подвір'ї школи у нас висаджено саженці калини, як символ миру, злагоди і благополуччя. До кожної зустрічі учні обов'язково готують подарунки бійцям, які роблять своїми руками, пишуть листи. малюнки малюють з побажаннями миру та да, скорішого повернення з перемогою додому. Те, ну, ну Клали, скажи, да. А військові сприймають дітей під час подібних заходів вони дуже добре сприймають. Вони дуже зворушливі. От таким е, е, тим, що їх не забувають. Да їм дуже приємно, е, що от діти, починаючи з молодшого віку і до старшого, дуже проникливо. Вони відносяться до цього. Е, ну, це варто побачити, які концертні програми діти проводять, як вони готуються, і як вони виступають перед бійцями. Ну, ми бачили не один раз і сльози, які виступали як на обличчях дітей, так і на обличчях бійців. Вони дуже вдячні і дуже так бережно приймають і подарунки, які готують діти. І це було і на різдвяні свята, і на Новий рік вони там готували, шили такі поробки, і виготовляли ангелів, охоронців кожного бійця. Це завжди дуже. Розчулює всіх для дітей. Це не є як то кажуть, з під палки, тобто сказали, поставили офіційне розпорядження. Там, наприклад, директор. Ну я не маю на увазі конкретно вас. Ось є завдання. Повинні піти, там заспівати пісню, щось там зробити. Ні, ні, це роблять дуже з задоволенням і з відкритою душею. для всіх час. Ми е, всіляко підтримуємо і допомагаємо нашим бійцям. От, що ми робимо? Збираємо необхідні речі, продукти, е, харчування, Плетемо маскувальні сітки, виготовляємо фітилі для е, підгріву їжі, також ще проводимо благодійні ярмарки, флешмоби, е, гроші, які ми збираємо. ми е, Врачаємо на те, щоб купити необхідне обладнання для наших бійців-захисників. А що це є ініціативою керівництва вашого школи інтернату? Ну я хочу сказати, Чи якась громадська ні, це є таке загальне загальний настрій да, загальний настрій нашого колективу, тому що у нас дійсно працює дуже гарний колектив, патріотично спрямований. Ми дуже переживаємо за хід сьогоднішньої подій і намагаємося всіляко допомогти. Дякую, Лілія Тимофіївна. Скажіть, будь ласка, що у вашому заведенні проводиться? на эту тему. Ну, я хочу сказать, что наше учебное заведение ⁇ это, конечно, уже молодое поколение, которое завтра будет уже, станет в строй, скажем так, рабочий строй. Мы завтрашние а молодые специалисты, да. да. У нас есть учащиеся с 16 до 22-23 лет, то есть 1 по 4 курс. Конечно же, главное ⁇ наш воспитательно-учебный процесс построен не только на одном профессионализме. Он построен также, чтобы воспитать достойного гражданина Украины. И, конечно же, не обходят стороной наше училище те события, которые сегодня происходят. Хочу сказать в самом начале такой маленький момент, что на весь контингент наших учащихся 98% это девушки. 98%. Но и огромная, скажем так, помощь ребятам которые сегодня находятся в зоне АТО, которые сегодня находятся на лечении в городе Николаеве, возьмем вот наш маленький город, да, которые находятся здесь на ротации, огромная помощь наших девчонок видна. Вот скажу, например, такой момент. У нас 5 декабря состоялась встреча с молодыми ребятами. Мы их как бы встретили слезно. Это два Влада. Один из них Начальник штаба 501 отдельной бригады морской пехоты это Ягила Владислав. И мальчик тоже еще один Влад, младший лейтенант этой же морской пехоты, которых мы встретили с радостью, пригласили их к себе на встречу побеседовать. Конечно же, ребята нам рассказали о своих тяжелых буднях в зоне АТО. И по окончанию встречи просто наши учащиеся, наши девушки предложили, «Ребята, чем вам мы можем помочь? Мы очень хотим вам помочь. Мы очень хотим вырвать немножко ваши мысли от того, что происходит, чтобы вы немножко по-другому, ну, чему-то радовали сегодня». И ребята как бы говорят, «Хорошо, мы подумаем». Ну, знаете, как вот скромностью своей, «Да нет, не надо, ну что вы, хорошо, мы подумаем». И вот спустя буквально неделю-две состоялась встреча именно Ягила Владислав обратился за помощью к начальнику департамента облдержа администрации и попросил помощи, чтобы ну, город, область помогли, пошили маск, мас, форму, ну, как мы называем маск-халаты, да, потому что я говорю где-то маск -халаты. И, конечно же, Валерий Владимирович обратился к нашему директору Белоусовой Тамаре Павловне за этой помощью, что что мы можем предложить. Естественно, Тамара Павловна, услышав это предложение, со всем сердцем откликнулась помочь. Она пришла к нам в училище, мы все собрались, и когда она передала слова начальника, что вот есть возможность помочь, с радостью встретили эту э, идею наши учащиеся у нас швейное парикмахерское отделение так вот все швейное отделение с 1 по 4 курс окунулась, это перед новогодними каникулами, невзирая на то, что вот через день-два каникулы, вот учащиеся наряду с мастерами окунулись в эту работу. И мы более полусотни маскалатов отшили и передали через волонтеров, передали ребятам морской пехоты. Они были безгранично благодарны, они были рады. Понимаете, даже мы... Как вам сказать, не ожидали даже такой отдачи от учащихся, очень много учащихся, просто из дому приносили простынь под пододеяльник белый. мы тут же их перекраивали. То есть все полностью шло за ваш счет? Да, естественно, естественно, мы перекраивали, мы шили, мы сначала построили лекала, нам привезли один, сказали, вот такой примерно нужен. нужен вот такой, да. Конечно же, ребята не ожидали, что в очень короткие сроки, в течение недели Девчонки работали в две смены, работали, отшили, и, конечно, это был новогодний вот такой для них, как они говорят, мы не ожидали, что так быстро. И что это было как раз, знаете, в свое время, ребята как раз уезжали в зону АТО, и они с собой это забрали. Но перед этим, перед этим к нам обратилось всеукраинское объединение «Патриот», пришли ребята, представители волонтерского движения, и говорят, они «А могли бы вы нам пошить флаги. Мы задали вопрос, какие флаги, куда флаги. Они говорят, вот нам надо на боевые машины, на БТРы. вот нам надо, чтобы над... Э, э, вот где вот идет боевые действия, блиндажи, или я, может, неправильно военную терминологию, вот нам надо, чтобы стоял украинский флаг. Вот мы зашли на территорию, мы взяли эту территорию, освободили ее, да, вот там должен стоять наш флаг. Поэтому мы говорим, конечно, конечно, мы с удовольствием, точно так же. Вот именно вот это этого волонтерское объединение «Патриот» они нам предоставили ткань. И вот наши учащиеся в течение двух недель мы отшили более 300 флагов. И когда мы передавали, их тоже передавали ребятам, непосредственно ребятам, то есть мы попросили, чтобы это... Не просто пришли девочки волонтеры, да, а вот чтобы пришло один, два, три представителя вот тех ребят, которые в этих горячих точках. И вот ребята вот со слезами на глазах, Видели вот это количество, а это более 300 девчонок, швейников, которые передавали из рук в руки. Это было очень трогательно, это было очень тревожно, mm -hmm. и это было, скажем так, душевно. Потому что каждый считал, что он внес свою лепту где и приблизил свою на... да, победу. флаги, которые девочки пошили своими руками, где-то сейчас на ветру да. и развиваются, и... Притом очень хорошие мы из габардина, серьезной плотной ткани, чтобы оно ни, никакой не ни, вот, ни погода, были сильные снега, дожди, то есть это не так, что вот он быстро истрепался, нет, это вот серьезная плотная ткань, которая будет стоять очень-очень долго, которая не подвластна, скажем, погодным условиям. Замечательно. Дівчата, звісно, всіляють оптимізм, що в цій країні є майбутнє, будущее, якщо така молодіж по наростає. Тетяна Миколаївна, а ще щось ви хотіли, можливо, додати по поводу вашої роботи, яка ведеться в вашій школі інтернат? У нас багато, це тільки такі невеличкі моменти, про які я розказала, але повірте, що ця робота по формуванню учень патріотичного військового духу такого, у нас буде продовжуватися і надалі. Як я вже казала, це у нас давня дружба із бійцями 79-ї аеромобільної бригади. І Ось вона також переросла. Нам допомагають також ще і наші батьки-волонтери, які працюють волонтерами. У нас є безпосередньо контакт із бійцями 79-ї У нас дуже багато дітей, які батьки яких служать в цій. Тому ця робота обов'язково продовжиться. И это, безусловно, помогает -по тому, что вот, как раз выхование гражданина, настоящего патриота Украины, у нас это выйдет обязательно. Mm -hmm. У нас еще есть время, чтобы mm -hmm. провести эфир. Лилия Тимофеевна, может, вы еще что-нибудь расскажите? Конечно, я хочу рассказать. Дело в том, что, вы знаете, мы свою профессиональную деятельность на сегодняшний час перенесли немножко скажем так, в другое русло. Летом, когда впервые приехали на ротацию 79-я отдельная аэромобильная бригада, да, и многие из них, к сожалению, ребята были в госпитале, к нам обратились э, девчонки, представились волонтеры. Вы знаете, мы никогда не спрашивали название волонтерской организации. Никогда. То есть мы сразу задаем вопрос, чем мы можем вам помочь. И был первый вопрос. Мы знаем, вы учите парикмахеров. Пожалуйста, вот приехали ребята, нужно их подстричь. Конечно же. Элементарная помощь. Элементарная да. помощь. И вот наша группа вот в июне месяце, это впервые, когда мы вышли, знаете, глаза в глаза на такой вот контакт, когда наша группа пришла, в военный госпиталь, главврач, разрешил вот мы во время тихой э, сонный час э, ребята выходили к нам кто х, кто ходил кто ходячий кто не ходячий прям в палате нам разрешили и мы обслужили всех э, мальчишек которые нас попросили то есть подстригли сделали модельные стрижки то есть ребята были безгранично благодарны вот второй такой момент у нас к дню святому николая но ну, это из года в год нашим ученическим самоуправлением мы проводим сладкие подарки. Мы каждый год поздравляем интернат, школу номер три, где дети там, ну, богато позбавлены батькиевского пеклования. В этом году мы решили немножечко отойти от этой традиции, и мы обратились, нам помогли добрые люди. Мы раздали подарки детям, которые, к сожалению, родители отцы полегли героями в зоне АТО. Это было очень тяжело, тревожно, но тем не менее, каждая мама, вдова, вдова откликнулась. И со своими детками, у кого один ребенок, у кого двое, у кого трое, они приходили к нам в училище. Мы раздали, наши студенты раздали сладкие подарки, раздали визиточки о том, что мы их рады встретить и обслужить, что по швейным услугам предоставить, швейные услуги, предоставить парикмахерские услуги. Знаете, они были безгранично благодарны, и была такая фраза ⁇ Спасибо, что не забываете ⁇ Поэтому мы себе, скажем так, каждый перед собой поклялся, и вот было принято на ученическом самоуправлении о том, что мы будем шефами этих детей, которые остались, ну, скажем так, полусиротами в связи с тяжелыми семейными, сложившимися обстоятельствами. И поэтому это первое, что мы помогли. Впереди еще День Святого Валентина, где наши учащиеся отшивают мягкие игрушки и поедут раздавать этим деткам. Потом, конечно же, Пасха, где пасхальные подарки и так далее. То есть сегодня мы всяческими силами стараемся помочь. Я сегодня уже не поднимаю такой вопрос, что помогаем деньгами, помогаем теплыми вещами, когда вот даже первый клич в начале осени, что давайте поможем, кого есть теплые вещи. Невзирая на то, что у нас 70% детей иногородних, то есть живут в селах, здесь на квартирах, они привозили теплые вещи, детские, взрослые, для переселенцев, для деток, которые, ну вот даже вот этих вдов, которые просили что-то, пожалуйста, всегда мы этим помогали. Также приняли активное участие, оказали, ну, пускай маленькую, но все-таки материальную помощь на приобретение медицинского оборудования для военного госпиталя, где принимала участие все ну, образование города. Поэтому на сегодняшний день идет, знаете, колоссальная работа. И нам очень приятно, ну, во-первых, скажем так, у нас уже взрослые, сознательные девчонки, у которых ребята призваны сегодня в армию, у которых братья, у которых отцы. И они владеют информацией, они владеют информацией по поводу, кому нужна помощь, где помощь, что нужно. И они сами приходят и говорят, а давайте вот это, а давайте вот так, а давайте мы здесь соберем, а давайте мы туда поедем. Никогда, никому, я же говорю, кто бы ни обратился, мы никому никогда не отказали. С открытым сердцем, с открытой душой. Иногда нам даже говорят, ну а хоть кому вы помогали? Ну, сказали волонтеры мы помогаем. Но мы сегодня верим. Сегодня ничто так не объединяет людей, как общая какая-то боль, да, а сегодня эта боль большая, поэтому никто даже не задумывается. Помогите, и мы помогаем. Лидия Тимофеевна, скажите, как вы считаете? Вот сейчас очень много идет спекуляции на тему подрастающего поколения. Говорят, что нынешняя молодежь это ей ничего не нужно, есть какие-то там тренды, мода, все, что их интересует. Вы говорите сейчас вещи просто сумасшедшие, что девочки, за которых их не знаешь, но уже гордишься, и просто счастлива, что живу в одной в одном городе, в одной области с ними. Как вы считаете, почему вот? вопреки, вот, не, вот, реально вопреки, потому что столько событий экономические, всякие негаразды, это же не только, что вот все у нас было просто замечательно, а вдруг стало все очень плохо. Были предпосылки, где-то мало денег, воспитывали же в семьях не в роскоши, богатство, но все равно очень, очень, очень замечательные люди. Это такое воспитание или это у вас так воспитывают хорошо? В чем же секрет? Потому что люди остались людьми, не не продали свои... Вот я не говорю сейчас о патриотизме, я говорю о том, что просто человеческие качества. Вы знаете, я хочу сказать, что, наверное, умение увидеть в каждом человеке этого человека. Ни в коем случае. Вот наша главная задача, конечно же, каждый год, 1 сентября, приходит новый контингент. Это до 300 человек новые учащиеся. Каждый со своей школы, каждый со своей семьи, каждый со своего района. Это не только город Николаев. Но тем с не своим менее, характером. да, со своим характером. И давайте не будем забывать, что это все-таки еще подростковый возраст. 16-17 лет – это же период, когда становится вот человеком. Да? Вы знаете, наша главная задача сегодня – встретить его как дома, с улыбкой. Вы знаете, я не, не знаю всех учащихся по имени, но каждого из них, говорю, да, зайка, заходи, солнышко, а давай мы поговорим. И у нас такого нету, что если у ребенка дома проблемы, бывает что-то такое, мы никогда не будем ругать. Мы поддерживаем. Мы поддерживаем. Если где-то кто-то что-то там, допустим, а мне не нравится, мне это неинтересно, стараемся подводить и сплотить с теми, кому это интересно. У нас, слава Богу, за 15 лет, вот, вот я работаю 15 лет в училище, вообще за 15 лет ну и я когда пришла до меня наступных, не было такого понятия, как группа риска. У нас нет правонарушений. Не знаю. Вот мы воспитываем будущих матерей, будущих жен, будущих невест, а это немаловажно, понимаете? Ну не хотят они у нас ссориться, не хотят они у нас уходить куда-то на сторону. Ну человечные дети, значит к нам приходят самые лучшие. Ну не знаю я, но они к нам приходят самые лучшие. Бывает иногда, вот стоит и стесняется, чего ты стесняешься, у меня плохие оценки, вы мне, что вы мне скажете, а я не буду смотреть на твои плохие оценки, я смотрю тебе в глаза, ты хочешь быть парикмахером, да, ты хочешь быть конструктором моделиром да, пожалуйста, будь, для этого мы тебе дадим все. И вот как-то мы с ними живем, мы с ними живем одной жизнью и дышим одним воздухом, им это нравится. У нас э, они какие-то, ну вот я не хочу как бы вот полностью хвастать, вот даже приглашаю вас к нам в училище, и вы увидите, у них каждого своя семья, своя мастерская, своя семья. Но если что-то общее, вот здесь мы все вместе. Если это, допустим, мероприятие спартакиада училищное, мы все вместе. Если мы идем в театр, мы идем все вместе. Если мы, допустим, проводим на свой театр моды шикарный, где девочки в тандеме работают, швейник отшивает, платье, визажист делает макияж, парикмахер делает прическу, и каждый дорожит своей работой идет совместимость трех вот четырех профессий вместе. Поэтому, вы знаете, ну не знаю, мы когда с ними расстаемся, вот эти очень короткие четыре года, когда проходит, мы прилетают. за ними пролетают. Потому что как вы да, с да мы за ними очень страдаем. Но прилетают. самое главное, что у нас мастера, это наши вчерашние выпускники. Они же им остается, они остаются, работают. И вот, да, вот тяжело сегодня с профориентацией, тяжело набрать детей, мало детей. Я вам хочу сказать большую роль. Вот 99% профориентации нашей сегодня это наши учащиеся. Каждый из них приезжает домой и говорит: А да пойдем, у меня такое училище, пойдем ко мне, тебя тому научат. И слава Богу! И дай Бог, чтобы так было всегда. Ведь вы знаете, очень ломать не строят, поломать можно в одну секунду. А вот выстроить это годами. Вот училище 45 лет, и 45 лет к этому шли и идем дальше. Конечно, большая прерогатива директора. У нас директор – генератор идей, который все время лучше, лучше совершаем, усовершенствуем, помогаем, делаем. И, конечно же, все за ней идут. Спасибо огромное. У нас осталось две минутки. Я попрошу, если кто-то еще что-то не успел, сказать пожелания нашим телезрителям в духе патриотичного выхования. Будь ласка, Татьяна. Мило. Я хочу пожелать всем мирного неба над головой, местного здоровья, и чтобы в нашей стране она была цветущая и процветающая, чтобы у нас жили вот такие Справжние громадяне, патриоты Украины. Ты видишь, что живут такие фантастичные дети, якшто, сошь наше майбутня. Значит, все у нас будет хорошо. Да. Ну, не ни в будь. коем случае нельзя разочароваться. Сегодня mm -hmm. нужно поднять голову и идти вперед. Когда мы вместе, okay. когда мы с оптимизмом, когда мы с позитивом, у нас все будет хорошо. Не на протяжении какого года никаких поколений нас никто не сломил, и сейчас нас никто не сломит. І все буде добре. Я хочу щиро подякувати вам, Тетяну Миколаївну, і вам, Лідія Тимофіна, за те, що ви прийшли до нас у студію. Незвичайно, я сама зарядилася позитивом і оптимізмом. Величезне вам спасибі. Дякуємо вам. Дякую, Дякую вам, Дякую. шановні та глядачі за те, що протягом цього часу, що надзвичайно швидко пролинув, були поруч з нами. Всього вам найкращого.